Ученые обнаружили величайшее в мире противовоспалительное средство. Оно бесплатно и буквально повсюду. Заземление босыми ногами – это самый недооцененный способ сохранения здоровья. Земля обладает электрическим напряжением, и ваше тело проводит его туда, где вам нужно исцеление. Это значительно усиливает приток крови к лицу и улучшает его внешний вид. Электрическое напряжение увеличивает скорость заживления ран и улучшает сон. Запомните, электрическое сердцебиение Земли составляет 7,83 Гц, что совпадает с медитативными альфа-волнами в мозге. Выбросьте свою обувь и прикоснитесь